чуть-чуть только точку, на поребрик, только на поребрик, вот так, чтобы рука. Правительство Санкт-Петербурга представляет фестиваль огня «Рождественская звезда». Вас ждет феерия огня и пламени. Настоящее рождественское чудо. Организатор фестиваля огня – Комитет по развитию туризма Санкт-Петербурга. Пиротехнические спектакли от лучших команд мира. Театры огня, лазерное и световое шоу. Впервые 3D-проекция и виртуальные онлайн-перформансы на стене Петропавловской крепости. Чудеса случаются, когда в небе загорается Вифлеемская звезда. Не упустите шанс и погрузитесь в настоящую рождественскую сказку, полную магии, света и волшебства. Внимание! Мы начинаем! Вот. О, я был прав, их зажгут.